Анапа, центральный пляж, сентябрь. Сейчас зайдем в море, посмотрим, народ купается, значит море теплое. Море 23-24 градуса. Людей много. Обязательно еще съездим в Суко, на Большой Утриш, в Джемете, Витязево. Возможно, на грязевые вулканы, Суго, к мосту Крымскому. Подписывайтесь, будет много интересного, интересная информация о переездах, обо всем на свете, короче, там какие грузоперевозки, лучше железнодорожные, автотранспортные, какие компании дешевле, дороже. Вас на увлекательную 5-часовую прогулку на Кубах по местным красотам, посещением Кипарисового озера и дегустацией кубанских напитков. Кому интересно, поднимаем руку, подойду, расскажу более подробно. Яхты там дальше, белые пароходики. Сервис услуг работает тут на всю катушку, катамараны, катера, парашюты, морские прогулки. Приезжайте в Анапу, в Анапе тепло, хорошо, море теплое. А, кстати, можно на любое побережье ехать, здесь везде классно.